Всем привет, ребята! Сегодня на установке у нас был Hyundai Solaris. Установили мы сюда громкий фронт на 5 двадцатках. Таким образом у нас все это выглядит. Была установлена магнитола TIS TC3 2K топовая. Подключен был мультируль. Так у нас выглядит все в салоне. Аккуратно, без лишнего. В багажнике у нас находится литий-титанат, одна секция, брендовая проводка вся. Здесь 2 АСУ, 2 по 1500. Вся разводка на брендовой проводке. Все закреплено. Стоит дистрибьютор Russian Bass D5. Осталось только настроить и радоваться.